Людмила Вітальна, ми вже з вами сьогодні пригадали про ті шляхетні задачі, які стоять перед Українським культурно-інформаційним центром, але яким чином вони досягаються? Тож які творчі і технічні працівники є сьогодні у колективі вашого інформаційного центру? Ну, мне бы хотелось сказать, безусловно, что коллектив э, центра составляет, э, составляют не просто работники, которые числятся. У нас общая численность наших сотрудников это почти э, около 200 двух, человек, ну, немножко меньше по штатной численности, но это дружная семья, которая работает на получение общего результата. Это э, почти треть э, штатных сотрудников центра составляют творческие работники, работники, которые занимаются обеспечением основной деятельности, скажем так, э, проведением культуры. На массовых мероприятий, но, безусловно, эта работа невозможна также и без специальных технических работников, которые обеспечивают работу сцены, света, звука ну и функционирование здания. Безусловно, в этом же составе руководители творческих коллективов на сегодняшний день в центре работает 10 творческих коллективов, которые из них имеют, многие из них имеют звание образцовый. Это детские коллективы, народные это взрослые коллективы коллективы, около 18 кружков, любительские творческие объединения, ну и различные другие формы работы, которые проводятся для того, чтобы действительно наше здание функционировало в полном объеме, в том, в котором оно могло бы работать. Очень хочется отметить, что действительно сегодня коллектив центра стал единой семьей, потому что по результатам тех мероприятий, которые мы проводим в течение последнего года, можно судить о том, что люди, не считаясь ни со временем, ни с возможностями, целиком полностью отдаются работе с тем, чтобы получить результат. Результат – это добрые улыбки, хорошее настроение людей, которые к нам приходят в центр на наши мероприятия. Безусловно, надо сказать, что значительно увеличилось внимание города к мероприятиям и к самому центру. Владимир Григорьевич Яцуба, он сказал, что этот центр находится под его постоянным контролем. И во многом благодаря действительно его инициативе и поддержке того же самого смарт-холдинга Балаклава, которые помогли, оказали содействие в том, чтобы наш зал стал лучшим залом. Это новые кресла, которые оценивают наши зрители. Это проведенные работы по благоустройству и территории около нашего центра и самого центра. Ну, а если мы продолжаем, безусловно, значимо очень наши совместные усилия увенчались успехом. Спасибо еще раз вооруженным силам Украины за то, что они приняли участие в установлении рекорда, рекорда массового самого массового исполнения Севастопольского вальса. В своих самых смелых идеях мы рассчитывали о том, что это будет ну не более тысячи человек на площади, но мы к нашей общей радости зарегистрировали 134 или 136, сейчас не помню, чь, участников этой, этой акции. Надеемся, что в следующем году она будет поддержана всеми районами города. Каждый район города имеет свою площадку для того, чтобы исполнить Севастопольский вальс. А Севастопольский вальс имеет право быть исполненным ко дню города во всех районах нашего города. Надеемся, и в этом году вы нас тоже поддержите. Ну и... Скажем, из тех массовых мероприятий, которые хотелось бы еще особо отметить, у нас ну, уникальные события, когда мы говорили, что мы являемся концертной площадкой для гастрольных мероприятий. Впервые э, на этой площадке работал э, балет, классический балет, э, российская, корона русского балета. Это были не просто разовые выступления, это было 7 дней гастролей, и э, артисты отметили хорошую сцену внимание нашей публики, и зрителей. То есть мы можем работать и как большая сценическая концертная площадка. Наши условия это позволяют. Впервые за 20 лет в нашем центре заработал сценический круг, а это дает возможности работать с декорациями и представлять не только концертные программы, но и театральные постановки осуществлять. Ну и показателем, скажем так, серьезное мероприятие, которое было проведено по инициативе Владимира Григорьевича Яцуба в конце года на нашей площадке. Это уникальный для Украины проект, посвященный 200-летию Моцарта, который сюда, к нам в Севастополь, приехал представлять автор Эдвард Радзинский. Проект уникальный тем, что в этом проекте приняло участие Днепропетровский хор национально... театра оперы и балета, солистка Киевской филармонии, наш симфонический оркестр и дирижер Большого театра. России. Вот такой уникальный проект, который был в единстве, э, осуществлен в Украине единственный раз, на нашей сцене дает нам повод говорить о том, что мы гордимся нашим центром, нашим коллективом, нашими людьми и, безусловно, нашими э, друзьями, которые поддерживают нас во всех начинаниях. Насколько я помню, сама сцена, она набогато поступает в сцене Палацу культуры Украины в Киеве. Национальному палацу Украины тогда. Мы говорим о том, что в соответствии с размерностью нашей цена она на несколько метров меньше, чем в палате Украины, но мы можем смело говорить и гордиться тем, что наша цена глубже. Мы очень надеемся на то, что, возможно, в дальнейшем наши достижения и наше стремление качественно выполнять свою работу и Досягать, скажем так, новых вершин, будет оценена. И, возможно, мы тоже когда-нибудь получим статус национального. У каждого должна быть мечта. Людмила Тальна. я сподеваюсь, что ваша мрия Завжди буде здійснюватися і здійсниться. Ви сьогодні вже пригадали і сказали про те, що 10 творчих колективів працює. І скільки ж все ж таки наших Севастопольців, в тому числі і, і дітей українських військових моряків, військовослужбовців, охоплено цією роботою, тобто хто перетинає поріг, скільки людей щоденно вашого такого мистецького вже закладу? Очень сложно сейчас заняться арифметикой для того, чтобы почитать. В момент проведения мероприятия, когда у нас проходит мероприятие, мы можем смело сказать, что наш зал вмещает 1200 человек, только зрительный зал нашего центра. Но кроме этого, у нас есть прекрасный выставочный зал, который используется сейчас уже как выставочный зал для проведения выставок и картин, и творческих работ, и прикладного искусства. То есть посетители бывают, и там мы можем в фойе третьего этажа, как малый наш концертный зал, который вмещает до 300 человек, там проводятся регулярные мероприятия, работает библиотека, работает музей, единственный, кстати, на Украине музей рыбаков, который общественный музей, но имеет сейчас вот у нас такой статус, они в прошлом году отметили 40 лет, и Ну, в общей сложности в дні мероприятий на нашій площаді, що тож можна сказати, является нашим центром в дні больших праздников на нашій площади может розміщатися до 7-8 тисяч чоловік. Яким чином працює ваша бібліотека, як поповнюються її фонди? Ну, на сегодняшний день книжный фонд нашей библиотеки составляет где-то 11 200 экземпляров, из них на украинском языке это почти 7 тысяч. У нас на сегодняшний день поступления идут, это в основном... Подарки от частных особ. Она также пополняется общественной организацией Союз Украинки. Издательство Днепр, Весл, «Смолоскип» также направляют нам экземпляры своих изданий. Огромное спасибо. Хотелось бы сказать, безусловно, Национальной парламентской библиотеке Украины, которая ежегодно направляет в фонд нашей библиотеки крайне редкие экземпляры и издания. Министерство культуры Украины тоже по отдельным программам пополняет нашу библиотеку. Ну, хочется сказать, что на протяжении последних несколько лет Управление культуры и туризма Севастопольской администрации изданные книги в Севастополе тоже передавало. Но это я просто знаю, потому что мы передавали эти книги именно в библиотеке города, и в том числе в библиотеку Украинского культурно-информационного центра. Областные библиотеки Днепропетровска, Тернополя, Чернигова, Львова. Книги севастопольских авторов пополняют нашу библиотеку. Ну а сегодня мы можем сказать, что действительно у нас среди редких, уникальных изданий украинских классиков. В нашей библиотеке есть книги, полученные от диаспоры Канады, США, Австралии. И среди них поэма Тараса Шевченко «Гайдамаки» издание 1919 года. Ну и не буду перечислять сейчас, если есть желание у кого-то прийти посмотреть, поддержать эти раритеты в руках, милости просим, наша библиотека открыта, мы с удовольствием поделимся теми богатствами, которыми мы располагаем. Приходите, читайте, смотрите, узнавайте.